Всем привет! Сегодня у нас на обзоре великолепный чайник. Обратите внимание, как чудесно он выглядит, какой у него компактный эргономичный дизайн. Объем 3 литра, свисток с курковым механизмом открывания, нержавеющая сталь, зеркальная полировка, фиксированная ручка, трехслойное термоаккумулирующее капсулированное индукционное дно. Подходит для всех видов плит, включая индукционные. Весит чайник всего лишь 700 грамм. Его легко мыть, им легко пользоваться. Очень быстро нагревает воду и закипает. Чай пить просто супер. Вы можете это приобрести на сайте sbh63.ru.